Что же удивительного в этом решении суда? Напомним вкратце суть дела. 28 февраля на 57-й сессии Горсовета депутат Валерий Горлов внес изменения в один из пунктов проекта решения о предоставлении льготы по уплате налога на землю. Данное предложение вызвало резко негативную реакцию со стороны городского головы Алексея Бакая жить в такой редакции. Дитячий святой популярный поздоровчий западный кровь коммунального а по державной властности. Все частные предприятия должны пойти к То есть, у кого частные пионерские лагеря, грубо выражаясь, детство э, называется дитячий оздоровчий, значит, им пилинг не потребляет. Правильно разумеется? То есть решение пока я достаточно. Да? Как видим, бердянский градоначальник даже не пытался скрывать, что данное решение сессии напрямую затрагивает бизнес его семьи, владеющей детским учреждением райский уголок. Но, как ни старался Алексей Бакай убедить депутатов не голосовать за это предложение, оно было поддержано 32 голосами. Однако 3 марта бердянский мэр издал распоряжение, которым приостановил это решение сессии. Единственным основанием для вето послужили заявления депутатов Александра Межуева и Дмитрия Антоненко о том, что они якобы при голосовании ошиблись кнопкой и, намереваясь проголосовать против, проголосовали «за». Любопытно, что депутат Межуев после этого неоднократно разъяснял ситуацию, четко указывая, что на сессии проголосовал так, как и собирался, а его заявление – следствие примитивного обмана. Я проголосовал на сессии за то, чтобы частным, э, этим льготу не давать. То есть частным. Только за льготу, чтобы дали коммунальным, государственным. Мы приемные у мэра, когда нас проносили туда, что путевки будут дорогие, если мы не примем, не примем льго, льготу для этих самых. Я потом сел за документы, позвонил своим коллегам, и мы разобрались. Да, действительно, в льготу выделили. Ну, я не разобрался в этом вопросе. Я сразу же написал заявление, чтобы мое э, заявление то аннулировать, и чтобы мое, э, его восстановить. Считался. За, за, да. Повторил эти свои слова Александр Межуев и в суде, выступая в качестве свидетеля. Но его слова почему-то показались суду неубедительными. То есть так называемое заявление депутата Межуева, лист бумаги с напечатанным неизвестно кем текстом и его подписью, явилось настолько важным документом, что стало единственным основанием для вето, а его же заявления, сделанные в суде под присягой, не стоят ничего, даже элементарной проверки. Еще более пикантным обстоятельством является то, что законами Украины вообще не предусмотрена процедура отзыва депутатам своего голоса после закрытия сессии. К слову, всего полгода назад сам Алексей Бакай отказал депутату Ирине Поповой в просьбе не учитывать ее голос из-за допущенной ею ошибки при голосовании, ссылаясь как раз на отсутствие такой законодательной нормы. Звертаємо вашу увагу на те, що чином законодавством та регламентом Бердянської міської ради не передбачено випадків відкликання свого голосу депутатами міських рад. Враховуючи викладене, вважаємо, що відсутні підстави для задоволення вашої заяви міської рада підпис. Депутат Попова такий же депутат, як і Антоненко і як і Межуєв. І чомусь заяву депутата Попової було. Відмовлено в її задоволенні, оскільки це не передбачено діючим законодавством, а депутату Антоненко це було задоволено, вказана заява. А ні закон України про місцеве самоврядування, а не Конституція України, ні закон про статус депутатів місцевих рад не передбачають можливість депутата Бердянської міської ради, в тому числі і Бердянської міської ради, якимось чином відкликати. Свій голос після закінчення розгляду всіх питань та закриття сесії ради. Я хотів би зазначити, що якщо б депутат Антоненко або депутат Межу під час голосування допустили помилку, вони повинні були діяти в межах їх повноважень, передбачених статтею 19 закону України про статус депутатів місцевих рад, і і одразу ж повідомити головуючому під час проведення голосування про наявність технічної помилки під час голосування. Проте, жодне з депутатів, ми передив, передивились відеозапис, завказане під час голосування, завказане питання, жоден з депутатів не повідомив головуючому під час розгляду вказаного питання на сесії Бердянської міської ради про допущення якихось помилок або виникнення технічних несправностей під час голосування. Более того, депутату Дмитрию Антоненко еще в ходе демонстрации итогов голосования прямо говорили «Отзови голос». Решение принято. Однажды, однажды. Однако и отсутствие законодательной нормы по отзыву депутатам своего голоса Бердянский суд не счел основанием для признания вето городского головы незаконным. Еще большее удивление данное решение суда вызывает в свете развернувшейся в стране борьбы с коррупцией. Согласно введенному в законодательство понятию «конфликт интересов», Алексей Бакай, как и его сын, депутат Дмитрий Бакай, не имели права даже голосовать по предложению депутата Горлова. А вот наложить вето на решение, которое противоречит бизнес-интересам его семьи, мэр не постеснялся. Впрочем, решение Бердянского город-районного суда является далеко не окончательным. Мы будем добиваться правды в вышестоящих судах. В Днепровском апелляционном дойдем до высшего суда. Но мы заставим нашего городского голову платить налоги в наш городской бюджет наравне со всеми предпринимателями. Чтобы у нас не было, мэр сел в кресло, значит налоги пусть платят у тебя мелкие предприниматели, работники все платят налоги. Городскому голове и его команде можно налоги не платить. Конечно, в городе в таком случае не будет ни нормальных дорог, ни крыш, ни каких-то выплат, положенных бюджетникам. Толком ничего не будет.